Всем привет, это канал Мосалим. Сегодня у нас в работе очень частый гость Toyota Camry. Ну, частый гость это потому что, несмотря на, в принципе, достаточно высокий класс автомобиля, шумки здесь почти нет. Вот на арках, например, нет ничего. Ни здесь, ни там. Небольшие фрагменты на крыльях и на полу в багажнике. Крышка багажника голая. Двери тоже не отличаются особой шумкой. То есть, от этого маленького куска, конечно же, очень мало. Вообще, в принципе, непонятно его назначение здесь. Но не делает вообще никакой работы. Крыша голая. Вот несколько усилителей, между ними ничего нет. Единственное, что вот здесь на потолке вата приклеена, и все. В салоне у нас вибруха заводская и вот такой вот ковер на центральном тоннеле. Причем под этим ковром здесь есть вибруха, а вот в этом месте ее нет. То есть, соответственно, шум от выхлопа идет, от дороги и создает дискомфорт. Значит, сейчас все мы протрем и приступим к поклейке виброизоляции.